Очередная замена масла, в этот раз уже на этом новом фредлайнере. Масло будем заливать вот такое. Shell Rotella T6 15V40, вязкость 40 на горячую, особенно полезно летом. В общем, берем Home Depot вот такой вот поддон за $9. Масло уже почти слито. Вот этот кран будет ввинчен, установлен и будет работать у нас дальше. Фильтр уже откручен. Естественно, заготавливаем 4 банки с-под DEF. DEF, разумеется, в бак. Емкости под отработку. Завинчиваем фильтр. Заливаем масло и все готово.